Дмитрий Кедрин. «Бабка Мариула», читает Павел Беседин. «После ночи пьяного разгула я пошел к проклятому ручью, чтоб цыганка, бабка, Мариула мне вернула молодость мою. Бабка курит трубочку из глины, над болотом вьются комары, а внизу горят среди долины кочевого табора костры черный пес. Мне под ноги бросаясь, завизжал пронзительно и зло. Молвит бабка, знаю все, красавец, что тебя к старухе привело. Не скупись, да рублик мне челкой, и, как пыль, за ветром, за тобой побежит красотка с рыжей челкой, с пятнышком, родимым над губой. Я ответил, толку в этом мало, робок я. Да и не те года, в небесах качнулась и упала за лесок падучая звезда. Я сидел, сказал я, на вокзалах, ездил я в далекие края. Ни одна душа мне не сказала, где упала молодость моя. Ты наводишь порчу жабьим зубом, клады рыть указываешь путь. Может, юность, что идет на убыль, как-нибудь поможешь мне вернуть? Отвечала бабка Мариула, не возьмусь за это даже я. Где звезда падучая мелькнула, там упала молодость твоя.